Всем привет! Хочу рассказать сегодня о вандализме, который уже сделали неизвестные со стороны, внешней стороны вот нашей двери. Вот эта накладка со шторкой, как вы видите, она висела вот здесь. Видите, как она погнута, вот как выглядит вот такая и как выглядит вогнутая. С внутренней стороны отмычка или чем-то, вот посмотрите, даже видна вот эта вот она, эта точка. Кто-то эту шторку снял. Вот таким образом, посмотрите, вот с этой стороны, значит, вот так заходят воры и вот таким образом туда просовывают, для того, чтобы сделать глазок и смотреть. Ну, как вы понимаете, у нас тут соседи колоритные, новые, неизвестно откуда прибывшие. Вот видите, вандалы, две девушки здесь что-то красили ацетоном и убежали. Видите, здесь можно творить все, что угодно. Несмотря на то, что я закрыла этот замок, как могла, вот чем смогла, подручными средствами, видите, да, закручено все, стуки все равно продолжаются, потому что крыша не заблокирована, замок на управляющую компанию не повесила, и поэтому спокойно через второй, третий, четвертый подъезды неизвестные проходят на чердак и продолжение стуков по нашей трубе. Вот такой я делаю, такое вот небольшое видео снимаю о том, что у нас происходит. То есть у нас ничего не изменилось, у нас все как было, так и осталось. Соседи, неизвестные с судимостью или нет, неизвестно откуда прибывшие, помогают чердачному уголовнику продолжать находиться, стучать там. Вот и управляющая компания, которая ничего не выполнила из того, что я говорила: навесить замок, поменять замок. То есть там точно такие же воры и уголовники, которые покрывают это все и издеваются над нами. Ребят, я буду рассказывать дальше, какие меры мы приняли для того, чтобы, конечно, это не управление, я не знаю, как назвать эту управляющую компанию просто. И посмотрим, что будет дальше.